Так, всем привет, короткое включение. В общем, что происходит? Занимаюсь смазкой прекрасных этих стоперов для багажника, или как они называются, не знаю. То, что установлено здесь. Мне их поменяли. Это новые уже после того, как их заменили по гарантии. Но они адски скрипят. Эти упоры сюда упираются. Невероятно просто. Я нашел в интернете видос, где человек просто их разобрал, так же как я, смазал. Значит, что для этого нужно? Для этого нужен вот такой вот ключ на 6, ну, такая звездочка. Вот, у меня много раз таких разных, так что один из них подошел. Вот этот единственный болтик, который его держит, или как это называется правильно, напишите в комментариях, специалисты. Вот, ну и все, и смазочка. У меня была смазочка для велика, какая-то тефлоновая. Вот, посмотрим, как она будет работать. Если как бы она будет плохо работать, ну, как бы я ее не покупал, она у меня была, то куплю тогда специальную смазку для, там, для тормозов, там кто-то советовал, тормозных дисков, для тормозных колодок. Тогда посмотрим. Но мне кажется, что смазка для велика должна сработать. Вот, в общем, я ее в таком виде напихал сейчас. Получается, эта деталька входит в эту, и вот тут такие две защелки. Их просто отщелкиваешь вот здесь вот с помощью отвертки. Ну, собственно, посмотрим, будет ли это, насколько это будет полезно, не будет ли это трещать. То есть треск стоит невероятный. Можно ехать по прямой, по идеальному асфальту, но крышка дребезжит так, что как будто, я не знаю, как будто машине 10 лет там, и вся подвеска развалилась. Ой, держу в курсе. Пишите, звоните, комментируйте, ставьте лайки, дизлайки. Всем хороших выходных. Ну вот, сейчас посмотрим, как он там. Сейчас это все вытрем. Ну и может быть это поможет. Кстати, кто задается вопросом, зачем я занимаюсь этой херней, я съездил к дилеру и сказали, что, дружище, мы тебе ничего не поменяем, никак отремонтировать не можем, а этих деталей в наличии нет, ждите полгода. До свидания. Вот и все. Надо бы, конечно, здесь какую-нибудь бумагу, типа отказ чинить машину или что-нибудь такое, что-то я не сообразил. Наверное, надо было типа сказать, дружище, ну если ты не хочешь чинить мою машину, напиши мне бумагу, что ты отказываешься ее чинить, и вообще, что за фигня. Ну, в общем, я уехал, ну и, собственно, звук старой телеги меня преследовал. Вот сейчас будет интересно, поможет ли эта невероятная смазка для велосипеда, который у меня лежит уже 90 лет на балконе.